Судя по тому, как народ поверил в свои силы, вера в свои силы – это, знаете, большая консолидация. Большая консолидация – это большое действие, большая сила. Большая сила – это э, опасно, если ты начинаешь э, пытаться э, там, противодействовать и, и ее э, блокировать. Это точно не в интересах Порошенко. Почему? А потому что эта сила, она очень опасная, кумулятивная. Ну и может быть, куда идти к я не думаю, что он такой сценарий рассматривает, и, наверное, это был плохой бы сценарий, если бы еще следующий президент убегал. Лучше, чтобы он быстрее реагировал. почему то не так поведено реагует. Вот, вы говорите, он поведен швейцарофлексувать. Выходит, у него вот очень не близкие люди? У него команды никогда не было. Он доверяет только себе и, может быть, еще два-три человека. Он э, никогда не имел команды. И поэтому он рефлексирует, исходя из своей реакции. А ему же команда приходит, говорит, так кто там? Татару, татару, ну давайте мы сейчас нажмем, мы прослушечка, мы тут сейчас угроза, мы тут его сейчас быстро приборкаем. Не на того напали. Более того, когда уже все объединились, то, естественно, уже все поверили о том, что мы можем достичь результата. Победы, может быть, не такой большой, но очень важный для того, чтобы сказать, что общество не готово мириться с тем, что происходит сегодня со стороны института власти. Я, я надеюсь пока он живет своей и, и реальности, вот он мир воспринимает и свои возможности влияния на подавление того или другого и, инакомыслия как он считает. Это помогает ему сейчас еще находиться в абсолютно своей вот закрытой системе, и он до конца не понимает, что страна другая, терпения нет, очень много людей погибло, но территории захвачена, и экономика лучше только у окружения президента. И банк, кто у нас лучшие результаты показал по динамике? Только его банк. И это все, ну, это же видят, особенно декларация, в том числе и работающие предприятия в России. Почему-то мой бизнес не только там, в России практически нет у меня бизнеса, ни одного не было бизнеса. Да, был в Крыму, но такой был социальный бизнес. Почему-то все активы арестованы сразу стали. И национализирован бизнес в Крыму. А у него все хорошо. Он показывает доходы, достаточно серьезные доходы в России. Это означает, что есть какие-то договорники, а нет жесткой позиции. Но даже и на самом-то деле нужно было сразу же отказаться от этих активов. Даже, даже, не продаж, сказать, все, ты же президент, ты должен быть над этим выше.